наклеить. Наконец-то. А что вы здесь собираетесь делать? Костер с маковом. Farmer in the dell, the farmer in the dell. Hi-ho, the dairy-o, the farmer in the dell. The farmer takes the wife, the farmer takes the wife. Hi-ho, the dairy-o, the farmer takes the wife. The wife takes the child, the wife takes the child. Hi-ho, the dairy-o, the wife takes the child. The child takes the nurse, the child takes the nurse. Hi-ho, the dairy-o, the child. Так их будешь поджигать? Нет, их надо наклеить. Подай, квать. Победу так-то легко делать, Аски. Ого, это костер. Конец! Ого, помышку, пожалуйста, устоим. Сбежим. Сейчас получим палку. О, попал. Давай. О, попадаю. Наконец-то точно. Вот это-то. Следующий раз будем выжигать мясо пилу. Избесите таи! Подписывайтесь, ставьте лайки, делитесь видео. Всем